Раньше я занимался мебелью. Хорошо занимался, профессионально. Вот однажды мне поступил заказ на отделку яхты. Это было далеко, за 70 километров, в Феодосии. И явно нужна была машина побольше. У меня был маленький Renault Камри. И вот я купил себе грузовой бус. Вот этот. Он нужен был мне для того, чтобы материалы побольше можно было привозить. И для того, чтобы в случае необходимости там по месту была что-то вроде мини-мастерской, все-таки объем уже. Ну и можно было переночевать день-два. Ну и вот, собственно говоря, так и началось мое увлечение автодомами. Когда-то это был грузовой бус, а сейчас это полноценный автодом. И это особенный автодом. У этого автодома есть свое личное клеймо. Это мое клеймо. Оно осталось со столярных дел. Я вырезал бронзовую розочку, распаливаю ее до красна и ставлю штамп на мебели, которая мне нравится. И это же клеймо перекочевало на этот автодом, как моя собственная марка. Оно, кстати, официально зарегистрировано. Это товарный знак такой же, как и Мерседес. Поэтому я смело его вцепила сюда. И когда его переделал, я официально его зарегистрировал как автодом по всем бумагам. И теперь он как бы у работников ГИБДД меньше вопрос. Ну и можно пассажиров возить. Вот задний ряд сидений тоже числится в документах, и можно постегнуть, есть окошко. Так что намного интереснее, чем просто грузовой будет. Это самый маленький размер буса L1H1, но за это я его и люблю, кстати. Во-первых, он очень проходимый, у него высокий клиренс там, но, честно говоря, когда он прямо стоит на асфальте, там ведро снизу залазит. Вот он невысокий, из-за этого он, видите, в лесах, в таких кущах можно проехать, и это далеко не всяким автодомом можно забраться. Поэтому я доволен, мне очень нравится этот вариант. Особенно, знаете, если для людей, которые любят там рыбалку где-нибудь по бездорожью, ну вот прям здорово. В грязь я, конечно, не лезу, потому что это не полный привод, но любая ухабистая дорога идет очень хорошо. Кстати, это Opel Movana был когда-то изначально, и у него очень крепкий оцинкованный кузов. Вот, ну, то есть нигде действительно на самом деле ни одного рыжика вообще нет. Весь в родной окрасе. Но я специально даже его не стал перекрашивать, оставил все надписи родные, которые были. Ну, классно, хорошая модель. В этом автодоме есть что-то очень особенное. Это камин. Настоящий дровяной камин. Обратите внимание, вот причем камин с табуретом. Камин с табуретом для ног. Вот этот камин, у него стеклянная дверь, там очень красивый огонь, когда он горит. У него песчаные стенки, поэтому сильного жара нету. Фаерка очень классная, алюминиевая, поэтому быстро готовится то, что сверху. Ну, в общем, мне очень нравится. Как понимаете, я люблю романтику. Обратите внимание на каминные огни. Дом там, где сердце. Эта мысль мне очень понравилась. Вот, а еще здесь есть уникальный стол. Пожалуй, такого стола вы тоже еще нигде не видели. Ну, разве что в моем виде. Смотрите, первая его опция просто открытый стол. Это уже хорошо. Но стоит пару движений, он превращается вот в такую удивительную вещь. Очень удобно использовать его, когда работаете с ноутбуком или с чертежами, с бумагами. У меня такое бывает, поэтому лично мне он очень нравится. Я хотел, чтобы он был абсолютно универсальный на все случаи жизни. Ну, у меня получилось. Ну, в общем, как понимаете, то, что я мебельщик, не могло не отразиться и в этом автодоме. Здесь использованы самые лучшие материалы, которые я достал. Это чистый ясень, например, фасады.
Это ракушки мы, кстати, на море нашли. Вот прям в таком виде весной. То есть я их даже не обрабатывал. Вот такими кольцами они там лежали. Вот ручки из них сделал. Вон дубовое бревно, кстати. Немножко фантазии получилось классно тоже изделие. Много всяких разных полочек функциональных. Кстати, как говорил Лейстрит, если есть ящик, то значит он не пустой. Вот так вот. Вот. Здесь есть тоже спереди, интересно. Органайзер совсем необходим, чтобы под рукой был во время дороги. Документы, ключи и так далее. Кофейный столик выдвижной. Выдвижной ящичек. Полочка там. Органайзер пассажирского сиденья. Уличный столик тоже, кстати, очень простое, интересное решение с подвижной косынкой. Ну и, конечно, все собрано очень надежно и крепко. Ничего нигде не скрипит по дороге. Это очень важно в автодомах. Если вы когда-нибудь пользовались ими, то вы знаете, что обычно это целая проблема, особенно в заводских. Все везде на каждой кочке скрипит, разваливается. Неприятно. Ну вот, а здесь, конечно, все собрано уже от души, с душой для себя. Ну, конечно, здесь есть, как в любом автодоме, все самое необходимое. Холодильник компрессорный на 25 литров. Это все-таки 2,5 ведра. Биотуалет тут имеется. Он там прячется. Водопровод. Кстати, эта лейка, она дотягивается туда, в край. Там шторка вешается и уличный душ получается. Кровать. Вот, 1,87 м у нее ширина. Ну, то есть ширина кузова и длина кровати. Так что очень, ну, хватает. Хорошо получилось. Вот здесь есть свое 220 вольт. Вот розетки встроенные везде. Вот чайник. Кстати, особенно удобно чайник на 220 вольт, маленький на 600 ватт. Вот он замечательно тянет, не разряжая батарею, хватает на то, чтобы быстренько сварить вкусный чай, кофе, как в данном случае. Фен можно подключать. Здесь есть два вида освещения. Ну, основное как бы яркое. Ну, в принципе, тоже регулируется, но оно довольно яркое. И более романтичный вечерний вариант. Мне, конечно, больше нравится. Ну, в любом случае свет есть всякий. Есть, конечно же, зарядные USB-порты, отдельные вот, часы, градусник, 16 градусов сейчас показывает. Вот. Есть отдельный отопитель. Ну, кроме печи, которая, само собой, замечательно греет, но не везде ее включишь. Есть еще вот дизельный отопитель, автономочка. 5-киловаттник тоже вот прям больше, чем достаточно. 15-градусные морозы. Я хорошо грелся. Есть музыка своя. Понимаете, Билборн второй не может плохо играть. Вот. Есть свой отдельный Wi-Fi роутер интернет. Это с усилителем. У него антенна 25 дБ. Но в данном случае сейчас здесь в лесу у нас интернета никакого нет, и при всем желании нечего усиливать. Но когда далеко от вышки, но видимость прямая есть к ней, километров до 20, по-моему, если не ошибаюсь, он может усилить. Это хорошо. Нужное дело. На крыше есть солнечная панель. Вот от нее есть контроллер, там аккумулятор на 200 ампер-часов, литий-железофосфатник. Хорошая, еще очень хорошая вещь. Ну и для меня, собственно говоря, этого хватает. Вот. 4 ампер, ой, 4 киловаттник преобразователь. Ну, на самом деле, больше двух особо не включишь. Но 4 это как бы пиковая мощность, которую он якобы способен выдержать.
газовая плиточка. Запас воды обычно с собой, там 30-литровый бак свой родной. И там сколько возьмешь, столько и будет. Обычно у меня в дороге с собой около 70 литров запас воды. Я сделал себе большое багажное отделение, потому что я понимаю, что это действительно очень важно в автодоме. Здесь помещаются и столы, стулья, и оборудование, и всякое разное. Тазики, швабры, и зонтики. Вот. Химия бытовая, газовый баллон. В общем, дело очень нужно. Вот что значит вместительный багажный отсек. Можно поместить очень много. Это очень важно. Вон целый двигатель залез. На крышу ведет лестница. Не просто так. Кроме солнечной панели, тут еще есть трап, на котором можно и отдохнуть. Обслужить там люк, трубу от печи. Привязать что-нибудь, в конце концов. Вот, кстати, крючки спереди и сзади, на них пристегивается тент маркиза или брезент, не знаю, называйте как хотите, так что в солнечную погоду он около 2,5 метров, по-моему, выступает. И можно спрятаться от жары. Как у любого путешественника, всегда с собой куча полезных вещей. Топор, лопата. У меня даже мангал свой маленький есть. Специально под решеточку. Интересная штука, потом расскажу. Те шомпуры прожарим, потом на остатках прожарим овощ. Сковорода, фонарь, пылесос, усилитель Wi-Fi сигнала. Чего тут только нет. Ну и, конечно, самое главное, что есть в этом автодоме, это душа самого путешественника, который любит жизнь и все, что с ней связано. Чего я вам желаю. До скорых встреч.